По состоянию на сегодня коммунальным предприятием Кривбас Водоканал заключены договора об осуществлении функции исполнителя коммунальных услуг по централизованному водоснабжению и водоотведению с рядом управителей многоквартирных домов города Кривой Рог. А именно, я перечислю всех, КПЖ номер 8, КПЖ номер 14, КПЖ номер 35, О «Житлосервис КР», ООО «Сити Сервис КР», КП «Послуга», ООО «Комбинат Благоустрою», ООО «Дивобуд», ООО «Керуюча компания Домком», ООО «Жилком Центр» и ООО «УЮ-2011». Договора вступают в силу с 1 апреля текущего года. Что это означает для потребителя услуг? В первую очередь хочу обозначить то, что Практически ничего для потребителя, для жителя многоквартирного дома, который находится в ведении этих управителей, ничего не изменится. Ни в плане повышения или понижения тарифов, тариф остается пока прежний. Вот. Лицевой счет остается тоже прежний. Единственное, не будет транзитирование денег через управителя на непосредственно водоканал. То есть это даст возможность быть ближе, так сказать, потребителю к производителю услуги. Вот. И более плотно работать как водоканалу в части обеспечения людей этими услугами и, скажем так, взимания денег за эту услугу. То есть теперь уже по поводу пломбирования водомеров и так далее и тому подобное. Вот. А жителю позволит получать, я думаю, более качественную услугу напрямую от производителя.